Народ, всем привет! Всем привет! Поздравляю всех с прошедшими праздниками. Праздники закончились и пора начинать работать. Первый рейс в этом году. Сейчас едем грузиться картонными коробками для нашего товара, для яблок, которые мы повезем в культурную столицу России, город Санкт-Петербург. Как видите, у нас в Молдавии, как всегда, солнечно, немножко морозно и без снега. Вот такая у нас зима. В России, конечно, картинка другая. Так что пока наслаждаемся солнышком, морозным таким солнышком с зубами, как говорят. Едем грузиться, заберем тару, завтра будем грузиться яблоком, послезавтра догрузят, потому что у нас микс, будет много сортов яблок, везем на магазин. Вот такие делишки, отдохнул нормально, хотя с опозданием, у меня наступили праздники, но что поделать, такая у нас работа. Это что касается наших коллег. Ладно, едем за коробочкой. Дорогие друзья, загрузились коробкой. Сейчас едем на стояночку. И будем отдыхать до завтра. Завтра с утречка на рассвете поедем грузиться уже яблоками. Так, народ, вот он паркинг, стояночка, рядышком с заправкой, где есть все удобства типа туалета, теплой воды и так далее. Вот тут встанем возле коллеги.
И будем спокойненько ночевать. Так, я думаю, нормально. Вот она, заправочка слева. Вот так вот. Так, друзья, ну что, очередной день подходит к концу. Забрал я одну загрузку, загрузили, едем на вторую. Сегодня ночью догрузят, и завтра, думаю, к обеду уже будем выезжать. Там вдали у нас уже Украина светится огнями. Но мы едем, Украина у нас налево, мы едем сейчас направо догружаться. Догрузимся, будем отдыхать. Завтра, пока дадут документы нам, можно будет еще отдохнуть. Впереди завтра вся Украина, и будем двигаться в сторону России. Так что едем догружаться. Так, вот наш товар. Вот наши яблочки. Сорт малинка. Сорт малинка. Это у нас что? Тоже малинка. Где малинка? Это, конечно, не все нам. Так, ну что, народ, всех приветствую. Короче, приехали мои документы. Вчера нас загрузили. Так, значит, все сейчас надо сфотографировать. Это нужно для украинской таможни. Для того, чтобы сделать так называемую ЗДП. Что такое ЗДП? Кому интересно, могу... Блин, не будет видно так. Могу рассказать. Это такая бесполезная штука, на которой украинская таможня делает денежки. Ну, это мое субъективное мнение. Так, это фитосанитарный сертификат. Сертификат о происхождении товара СТ1. Как же затрахала эта вся бюрократия, вы себе представить не можете. Хотя, кто работает на международных перевозках, вполне меня поймет. Экспортная декларация молдавская. Так, счет, фактура, инвойс. Тут у нас, что у нас тут? Все одинаковое, да? Да. А то бывает, инвойс имеет несколько страниц. Так. Ксерокопии моих документов. Можно сфоткать оригинал, а можно отправить и копии. Что фото паспорта у меня есть. Сфоткаем паспорта машины. Тирка нет, собственно говоря. Так, фотографируем тир-карнет. Так. И первую страницу. Для чего я это все делаю? Можно не фотографировать и сделать это все на месте в украинской таможне. Но это займет время, которое можно зря не терять. Передать это все брокеру через какой-нибудь мессенджер, или WhatsApp, или Viber, украинскому брокеру. Брокер это все
сделает до нашего приезда в таможню и отправить в электронном виде, собственно, саму таможнику украинскому. Это все будет делаться в нашем отсутствии, что сэкономит нам время. Вот такие, друзья, дела тут с этой бюрократией. Это командировочный лист, это копии, они как бы сейчас не нужны, могут понадобиться на другой загрузке, поэтому складываем их красивенько в папочку, дальше в сумку. Вот эти документы можно и тут оставить, потому что они скоро понадобятся. До границы нам недалеко, каких-то там 10 километров. Все, выключаем свет. Так, не то. Выключаем свет, включаем фары, открываем рабочую смену. И двигаем в сторону границы, потому что там, наверное, уже колейка. И самое интересное, что, возможно, мы сегодня даже уже никуда не поедем. Если колейка будет большой, то нету никакого смысла толкаться всю ночь там в колейке и потом днем ехать. Можно просто лечь на заправочке, спать, и завтра утром часов в 5-6 утра, когда уже не будет никого, спокойно можно будет поехать на границу. Ну, это все мы посмотрим по обстоятельствам. Сейчас посмотрим, что творится на молдавской границе. Так, народ, ну что, вот она Украина, впереди 650 километров пути. На это у нас есть, если с 10 часом, на это у нас есть, получается, 9 часов и 27 минут. Вот так вот. Попробуем успеть. Если не успеем, так и будет. Могилев-Подольск, впереди Винница, Житомир, Киев, Чернигов и, собственно, граница с Россией. Вот, блядь, стал придурок, сука.
Друзья, Винница. Доехали до Винницы. Все нормально, погода так себе, +2. Главное, чтобы не 0 и не дождь или снег. Винница — это первый более-менее большой город, областной центр на нашем пути. Я здесь бывал, кстати, очень прикольный, симпатичный городок. Здесь, если кто не знает, была основана первая фабрика Рошен. Я думаю, что такое Рошен, никому не надо объяснять и напоминать. А вообще, интересный город в плане архитектуры, в плане развития. Не бедный город, скажем так, по сравнению с некоторыми другими городами. Развивается город, ну, то есть, более-менее нормально тут все. Так, у нас красный. И двигаемся дальше. Следующий город у нас Житомир. Так, народ, ну что, мы в Житомире, точнее на Объездной. Сейчас идем покушаем. Аккуратненько переходим дорогу. Идем покушаем. Быстренько. И поедем дальше. Так, народ, борщик зашел просто на ура. Еще есть время постоять. И пока есть время, всегда всем советую, не поленитесь, обойти машину вокруг, посмотреть, все ли на месте, все горит, все нормально. Я, например, обязательно всегда трогаю диски на предмет перегрева. Может быть разные, может быть суппорт заклинил, или подшипник перегрелся, или еще что-то. Пломбу. Подушки. Ничего не шипит, ничего, все нормально. Все проверить, посмотреть, и тогда можно ехать дальше. Сейчас погуляю вокруг машины, туда-сюда, чтобы немножко размяться, и можно ехать дальше. Реф у меня стоит на старт-стопе, потому что нету смысла его гонять на постоянке сейчас, так как на улице примерно такая же температура, как внутри. Ладно, сейчас достоим паузу и едем дальше. У нас впереди Киев, столица Украины. Будем покорять столицу. Так, друзья, позади Житомир, впереди Киев. Продолжаем двигаться в сторону Киева. Сегодня насчет погоды: сильнейший ветер. Давно я такого ветра не видел. Почти все рекламные щиты вот вдоль дороги, почти все попадали, сломались. Встречал я и дерево на дороге, с трудом объехал, не удалось это заснять. Очень опасная штука, можно натворить делов. Еле-еле успел увернуться. Так что вот такие дела. Ветер сильный очень, и даже влияет на расход, потому что расход на несколько литров больше, чем обычно. Я всегда езжу одной и той же дорогой и прекрасно знаю расход машины. Сегодня на несколько литров больше расход. Что касается вот этого, скажем так, ужина, час, полвторого ночи, значит, взял я борщ, вот этот борщ, который вы видели, хлебушек, узвар, и взял с собой кусочек рыбы
гречку с поджаркой и салат с капусты. Это все, и кофе. Это все обошлось в 160 гривен. Давайте, если перевести на доллары, не знаю даже, вот на евро получится где-то 5,5 евро. Кому интересно, на рубли где-то 450 рублей. Я считаю, что Украина была, есть и, наверное, в ближайшем будущем останется самой классной страной насчет питания. Тут очень сбалансировано все, цена-качество, скажем так, потому что действительно очень вкусно готовят. Практически в всех заведениях, во всех кафешках придорожных. И относительно недорого. Может, для украинских обывателей и жителей это дорого, нас это не так сильно коснулось, потому что наши суточные идут в долларах. Раньше, да, доллар был слабее по отношению к гривне, сейчас гривна очень сильно просела из-за всем известных событий. После этого гривна, конечно, просела сильно, но все как-то по курсу, пропорционально по курсу к доллару все дорожало. Так что, скажем, в России за 450 рублей вот такой набор нам вряд ли получилось бы взять. И в таком качестве. То есть вот действительно очень вкусно все. Ладно, это все так себе лирика. Погнали дальше. Так, город-герой Киев, друзья, столица Украины. Погнали, я не думаю, что сегодня будут в это время заторы какие-то. Все должно быть свободно. И надеюсь, мы его быстренько проскочим. Сегодня я не буду зацикливаться, показывать Киев. Киев есть практически в каждом нашем выпуске. Так что быстренько пролетаем. И так этот выпуск у нас затянется, я думаю, так. Быстренько пролетаем и двигаем в сторону Чернигова. Погнали! Друзья, мало-помалу, вот вам и Чернигов. Чернигов у нас с правой стороны остается. Мы сейчас едем по объездной. Тоже очень классный город. Я здесь бывал, не раз бывал. Пиво возили конфеты. Стрела, кто знает. Чернигов у нас с правой стороны остается. А вот это вот развязка на Славутич, Чернобыль и Припять, само собой. Здесь совсем недалеко уже до Чернобыля. Вот с левой стороны туда дорога идет. Ну а мы продолжаем наше движение. До границы остается... Сколько там остается? Навигатор выключился чисто случайно. Километров 80. Я думаю, что хватит нам времени. Еще где-то 1,5 часа есть. При том, что у нас средняя скорость 75 км в час. Довольно неплохо. Это потому что ночью едем. Если бы ехал днем, 100% времени бы не хватило. Ладно, проедем Чернигов. Нужна еще одна пауза. И посмотрим, что там дальше на границе с Россией. Что, народ? Очередной рассвет за рулем. Сегодня он такой хмурый, без солнца, но все равно очень красиво. Совсем скоро уже Россия. До границы остается километров 45 плюс-минус. И посмотрим по обстоятельствам. Если будет очередь большая, то даже не думаю дергаться, сразу зашториваюсь и буду отдыхать. 11 часов я сегодня должен отстоять, потому что взял длинную смену, 15-часовую, и получится 10 часов езды, где-то 9:40 получится. Но все равно 10-й час как бы присутствует уже.
Так что отстой будет 11 часов. За это время можно выспаться и смонтировать вот этот вот ролик. Так что движемся в сторону границы. Потихоньку, не спеша доедем, потому что дорога не очень. +1 показывает, но скользко, и видно, что тут был снег, шел снег. Ладно, доберемся до границы, а там уже по ситуации. Так, народ, почему-то в Черниговской области вот последние 50-60 километров почему-то дорожники всегда забивают болт на этот кусок дороги. Не знаю, почему так. Короче, температура воздуха сейчас за бортом +1, но на поверхности, наверное, минус, потому что сплошной лед. Очень тяжело держать машину. Не чищена и не посыпана буквально. Сплошной лед. Ой, ё-моё, а ну что за распиздяйство, ну как так можно? Естественно, всегда так, вот сколько помню, вот этот отрезок дороги всегда не чищен, не посыпан. Бывало такое, что закрывали дорогу. Ну что, здесь нет никаких гор, ничего нету, просто ровная дорога. Просто надо пройтись, почистить и посыпать. Неужели вот настолько все плохо? Печально, очень печально. Так нельзя. Я вот честно говорю, это всегда было так. И ничего не меняется в лучшую сторону. Все остается по-прежнему. Короче, совсем рядышком граница уже, я думаю, километров 7-8 примерно. Сейчас посмотрим, что там творится и что будем делать дальше. Так, вот вам, пожалуйста, распиздяйство в чистом виде. Где дорожники? Бляха-муха. Дерево валяется на дороге. Как так можно, сука? Это, друзья, последствия штормового ветра, о котором я рассказывал ночью. Мы еще не доехали до границы, как видите. Ну вот тут видно, что попилено, тут пилили, просто уже деваться некуда было. Видите, как попадали деревья. Вот такое вот бывает. Это днем заметно, а вот ночью я чуть не наехал на такое дерево. Блин, уже бы добраться до этой границы. Ладно, поехали.